Пусть этот день начнется с доброты и с чьей-то удивительной улыбки. Кому-то кто-то принесет цветы или пришлет записку на открытке, а кто-то приготовит крепкий чай, добавив пару ломтиков лимона, и скажет: «Больше не скучай, когда ты так грустишь, мне тоже плохо». А кто-то поцелует нежно в лоб, обнимет крепко хрупкие ладошки и, растворив холодный злой озноб, в мечтах и нежности, и в счастье понемножку. Пусть этот день начнется с теплых глаз, и, расцветая радостью на сердце, пусть кто-то улыбнется вам сейчас, улыбкой помогая вам согреться. Для теплых слов не нужен повод, и ждать не надо много лет. Дарите их в жару и в холод, с утра, под вечер и в обед. Они нужны, как свежий воздух, как небо синь, как соль земли. Тепло дарить ведь так несложно, в них море ласки и любви. Не прячьте нежность по карману и не стесняйтесь доброты. Не бойтесь показаться странным средь бестолковой суеты. С улыбкой выйдите из дома, вдыхая полной грудью жизнь. Пройдите улочкой знакомой и постарайтесь не спешить. В душе своей сады взрастите, оберегайте их от зла. Из тех садов цветы дарите и незнакомым, и друзьям.